4 мая туман. На море туман. То есть 3-е сегодня. Я прошу прощения. Оказывается, сегодня я ускорил просто события на 1 день. Но ничего. Значит, 3 мая 2020 года, прогуливаясь сквозь туман, мы чувствуем себя хорошо. Мы чувствуем себя хорошо. Наталья с 2 питомцами, красавцами. Ай, как хорошо. Хорошо, да. И прохладно, такая прохлада легкая, ветерочек легкий, туман. Как маяк кричит. Маяк кричит. У-у-у, спасайте! Ничего не Да. Только видно метров 10 у берега воду, а горизонт весь в тумане, все в тумане. За 10 беда, людей очень много. Да, сегодня воскресенье, сегодня такая хорошая атмосфера. Вот таким сегодня будет туманный репортаж. Главное, что это у моря, а там выше солнышко и нормально. Это только у моря вот такая вот туманность. Почему? Потому что прогревается очень вода и туман от воды застилает все побережье. О, сиреневый туман, за сиренью расцветает.